Ми ще сьогодні відзначаємо День захисника вітчизни, День Збройних сил України, і дуже раді, що до нас сьогодні прийшов теж прийшла людина, яка я просто завдяки вам, Юрію, і завдяки багатьом іншим волонтерам ці збройні сили справді можуть захищати вітчизну. Юрій Касьянов є неважливо. Я думаю, головне говорити не найвідоміший, а така людина з. Ви називаєте з ініціативи армії СОС, армія СОС, яка весь цей час допомагає робити так, щоб армія була забезпеченою, і е, є зараз багато питань. От вчора був День волонтера. Ви писали, згадував Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензор.нет», згадав, що якось не, не, не відзначили, не з не нанегородив президент Порошенко жодного представника от, людей волонтерської організації, зокрема вашої. Але ви багато писали також і про те, що відбувається в Збройних силах України. Я вас думаю, теж варто привітати тих хлопців, з якими ви спілкуєтеся. Що зараз найголовніше для армії сьогодні? Як відбувається процес забезпечення? Що ми ще можемо зробити, крім того, всього, що ви робите довго, безупинно? Ну... Сейчас армия ⁇ это, наверное, главный институт Украины. Это те люди, которые обеспечивают территориальную целостность, независимость, свободу нашей страны. Поэтому я присоединяюсь к поздравлениям всех людей, всех украинцев, которые поздравляют наших воинов. Это во а что необходимо армии? Ну, в первую очередь, армии необходимо грамотное руководство. Армия должна понимать, для чего она воюет. Безусловно, люди понимают, они воюют за свою страну. Но конкретные задачи, которые выполняют военнослужащие на фронте, порой бывают совершенно непонятными. То есть мы стоим, теряем людей изо дня в день, действуют якобы некие мирные соглашения, они продлеваются постоянно. Вот 9 числа будет, опять, будут опять переговоры в Минске. И в то же время война продолжается. Война не закончилась, не остановилась, она даже не приостановилась. Помните, у ремарка было произведение на Западном фронте без перемен. Да, у нас на Восточном фронте без перемен. Но это без перемен означает ежедневную гибель наших людей на фронте, гибель и военнослужащих, и гражданских. И вот это больше всего беспокоит людей на войне. Скажіть, ну ми розуміємо, що волонтери це там двигун, допомога, але скільки ще можуть волонтери протягнути? Це ж елементарно, що довго, ну просто ініціативність, яким би щедрим не був народ, якими б такими відповідальними не були громадяни, є речі, які не можна зробити без інституційної підтримки. Ну тобто, і от за ці. Пів ну за цей час, поки ведеться кампанія, ця антитерористична операція. Чи все-таки щось налагодилося? Чи що можна зараз, які можливо можуть бути саме від керівництва держави речі? Я вас запитую, як волонтера, які би все-таки полегшили вашу роботу, і які ну волонтери не можуть зробити самі? Не всі все можуть. Ну я начну з кінця. Саме головне, щоб государство нам не мішало. Государство всячески пытается нас загнать в некие союзы, ассоциации, пересчитать по реестру, ограничить наше пребывание в зоне АТО, ставят всевозможные препоны. Если этого не будет, то волонтеры и дальше будут также помогать армии. Я хочу еще сказать, что самое главное, волонтеры это не меценаты. Мы просто находимся на острие вот этой помощи на народной, которая оказывается нашим вооруженным силам. Поэтому сколько народ будет помогать, Украинцы и украинцы, которые живут в стране, и украинцы, которые живут за рубежом. Столько времени будем помогать мы, которые доставляют эту помощь, которые знают, что необходимо вооруженным силам. І ну, непосредственно в контакті знаходяться з командирами, бойцями на фронті. Ну, це матеріальне питання. Є, наприклад, ми знаємо, що в законі про переселенців там все-таки є міжнародні організації, дуже довго добивалися, щоб їм дали можливість не платити податок на гуманітарну допомогу. У нас великі податки. Є бажання саме волонтерських організацій дозволити людям не платити цей податок, ну тому що грошей так мало. Ви якось зверталися, чи ви просто ви більше на фронті, тому у вас немає там можливості говорити про такі речі. Але от наскільки б це полегшило вам життя? Ну що вам сказати? Сказати чесно, ми поки налогів ніяких не платили. и не платим. Большую часть помощи, которую мы получаем, это либо помощь в натуральном виде, которую нам присылают из-за границы. Очень много помощи поступает от нашей диаспоры в Соединенных Штатах, в Канаде, в Британии, в Германии. Это помощь, которую собирают здесь люди, приносят, приходят. Это живые деньги наличные, которые люди приносят, на которые мы закупаем необходимые на фронте. Это продукты, которые собирают наши активисты в супермаркетах. То есть как с этого заплатить налоги, я не знаю. Конечно, государство, я так думаю, в какой-то момент захочет наложить лапу на вот эти вот ну, какие-то денежные потоки, которые так или иначе проходят через разные фонды. И через наш фонд тоже, хотя там в меньшей степени, поступают какие-то официальные деньги. Ну, это зависит уже от государства, от нашего Верховной Рады. Юрію, ми хочемо також повернути увагу. От Юрій Бутусов. Він власне має дуже багато послідовників у Фейсбуку. І, власне, говорив про ваше інтерв'ю, де ви сказали, що най... це найвище місце в системі керівництва військами Генеральний штаб. А, і у вас є дуже багато людини, яка є... працює на фронті. Є багато питань щодо Гелетея щодо Муженка. Ну Галетей вже не є міністром оборони. Що це можна робити? Чи у вас є певний авторитет серед, серед військових, вас є, у вас є велика довіра, і ми знаємо, що ви ну, на власні очі бачите. Так що такого критичного в Генеральному штабі і як на це впливати? Ну, критичного дуже много. Люди, які управляють військами, більшість з них, я маю виші військові становники, вони або безграмотні. или же ведут себя как, как предатели. Вот я вам прямо скажу, что у нас достаточно много предательства и в штабах секторов, в командовании на уровне там, бригады, и особенно в В генеральному штабі. Які є докази от цьому? Я розумію, що це завжди виникає питання, тому що там дуже складно дізнаватися інформацію про армії. Зараз взагалі складна ситуація з безпекою. Всі переживають, є пропаганда, є диверсії. Але де можна довести, що там є зрадники? У вас ще була велика стаття на українській правді про розвідку, про те, що от справді вони є. Як в цьому переконатися? І якщо вони є з ним, що робиться? Ну... Мы знаем, что была такая трагедия под Иловайском, когда выходили наши войска. Там случаев предательства можно насчитать много. И предъявить претензии такую, предъявить такие обвинения можно очень многим людям, которые должны были обеспечить успех этой операции, или если успехом не завершается операция по взятию Иловайска, то успешный отвод наших войск. Этого не было сделано, никто не наказан, поэтому ну, все очевидно, все просто. Другое дело, что у нас не работает генеральная прокуратура, нет общественного контроля над вооруженными силами, и президент упорно держится за тех людей, которым он, наверное, доверяет ну, в Генштабе. Якщо... їх не міняє, розумієте? Якби президент мав на это волю, желання, він давно мог би змінити ситуацію. Якщо є конкретні імена і конкретні приводи, ну тобто, загально знаєте, загально всі говорять про те, це те, що схоже на якісь там розмови у Фейсбуку, але от ви можете конкретніше говорити, не просто що там є зрадники, є зра є випадки зради. Іловайськ. про кого йдеться? Про какие конкретные выпадки и про то, что за. Понимаете, есть тонкая, очень тонкая грань между недоумием или слабоумием отдельных военачальников и э, откровенным предательством по разным мотивам. Да? Поэтому я не собираюсь разбираться в том, какие мотивы были у разных военачальников, почему они такие дурацкие либо преступные приказы отдавали в тот или иной момент, в частности, в Иловайске. Да? Но мы знаем фамилии людей, которые отвечали за эту операцию. Это Муженко, Гилетей, Литвин и некоторые другие военачальники на местах. Вот, пожалуйста, есть список людей. И президент обещал расследовать эту ситуацию в месячный срок. Было некое даже расследование, и мы об этом слышали, но выводы не были сделаны никакие. Как это влияет на бойцов? Вы же с ними много общаетесь. Отрицательно. Я... Что они говорят? Ну... Я понимаю, что люди выполняют свою обязан в <coughs> Понимаете, здесь в студии я говорю, скажем, достаточно спокойно об этих вещах. Если бы мы сидели где-то на фронте, в окопе, разговаривали на эту тему, вы бы услышали много нелицеприятного простым солдатским грубым языком. Поэтому больше всего на фронте, конечно, людей волнует Командование, ситуация с командованием. Их волнует то, что политическое, высшее политическое руководство страны не принимает каких-то серьезных, ответственных решений. И я вам скажу, что я вот в воскресенье приехал в Киев только для того, чтобы поговорить с людьми вот, в высших эшелонах власти о ситуации на фронте. И успел побывать в разных ведомствах. И в администрации президента, и в Министерстве обороны. Еще буду там и разговаривал. Ну, в разных ведомствах не буду все называть. И вы знаете, в большинстве случаев, что больше всего поражает, что люди, которые ответственны за принятие решений, или их аналитики, которые готовят для них, допустим, для президента некие информационные отчеты, там, аналитические записки. они дуже плохо владіють ситуацией, ну діють інформації ситуації на фронті. Ви кажете, що до керівництва держави багато інформації просто не доходить буквально. Ну, Доходять вискажуному То Тобто вона либо не доходить, либо... А в що це? Вона виде. там применшуються проблеми. Переб... От, що най... найбільшого, що приховна не те, що не приховують, що не договорюють, що не дорозповідають, щоб керівництво держави знало, що відбувається на фронті. От що їм треба знати, чого Смотрите, самого низового рівня, там скажімо, на рівні э, некого сектора, я не буду називати сектор, ну -ка, да сюди. какого та воїнської частини, От ситуація наша артилерія наносить удар. Этот удар приходится по нашим же позициям, где расположено некое подразделение. Опять же, называть его сейчас не буду. В результате этого артиллерийского удара по своим, да, так называемый дружественный огонь, мы имеем несколько раненых сожженную технику. Что после этого происходит? После этого командиру подразделения, которое пострадало, штаб предъявляет претензии, что он находился не в том месте, где он должен был находиться. На самом деле командир выполнял четкий приказ, он был там, где его поставили месяц назад, подозрение выполняло задачу. Почему так происходит? Потому что генерал, который дал координаты, отдал приказ о нанесении артиллерийского удара, он ошибся. У него были неверные данные, но таким образом прикрывают генерала и подставляют младшего командира. Вот на этом уже этапе идет искажение информации. Идет искажение информации потому что некоторые наши военачальники не представляют, что реально происходит. Вот, допустим, в районе Дебальцева у нас постоянно идет накопление сил и средств, я имею в виду военных. Это все знают, это видят сепаратисты, это видят местные жители. Туда постоянно подтягиваются войска, там бронетехника, артиллерия и так далее. <coughs> Дебальцево укрепленный лагерь. Там военных сейчас больше, чем местных жителей. В то же время, когда мы говорим с военными или мы оцениваем ситуацию, мы там постоянно бываем, понятно, что вот это накопление сил и средств там совершенно опасно, оно преступно. Почему? Потому что противник может из дебальцев сделать котел. Тогда вся эта техника, которая там находится, она не сможет долго работать, потому что не хватит топлива, не хватит боеприпасов, подвоза боеприпасов не будет, если их там отрежут. Это такой выступ. И спрашивается, для чего это делается? Іль, от в мене питання. Ви волонтер? Ви дуже багато зробили для армії, але питання, коли виникають, коли ти спілкуєшся з військовими, коли люди не з армії про це говорять, вони кажуть, а хто такий, щоб давати поради генштабу? Бо напевно там є військові люди, які знають. Ну інколи буває таке, що там. Солдат рядовий можливо не може знати, якою мати, має бути стратегія, і в принципі він не в стані е, говорити головнокомандуючиму є така, таке розуміння. Як нам в цій ситуації бути, коли є багато ніби не ну людей, які не є профільними, як ви, наприклад, людей, які можливо не є в позиції, щоб казати, що робити Генеральному штабу, але очевидно, що там ніби очевидно, що щось, щось не так відбувається. Ну тут все, если дело касается нас, вот армия СОС немножко не так. Потому что армия СОС не просто волонтерская организация, которая возит на фронт там, спальные мешки, форму, носки, там, продукты и прочее. Мы кроме этого занимаемся другими вещами. Мы обеспечиваем наши войска техническими средствами ведения разведки. Это средства для ведения радиоразведки, всевозможные сканеры, пеленгаторы. Поэтому мы в тесном контакте с теми, кто ведет радиоразведку. Мы обеспечиваем войска беспилотными летательными аппаратами, проводим обучение пилотов. Непосредственно на фронте вместе с ними проводим эту разведку, поддерживаем их, учим дешифрировать снимки, учим взаимодействовать вместе с артиллерией, со спецназом. Поэтому мы реально занимаемся боевой работой. У нас есть группы, которые вот так работают по фронту. Я сам так езжу от Мариуполя до Счастья. Поэтому э, у меня много информации и у многих наших ребят. Мы постоянно в гуще событий, мы ночуем в блиндажах, мы ездим постоянно перемещаемся, мы видим, что происходит. Поэтому, наверное, к нам можно относиться, к нашей информации с доверием. Что можно сделать, чтобы вы до вас прислушались? Ну, в данном случае, как налагодить эту, эту коммуникацию? Если тут выявляется, с одного боку брак, информации, так и люди, какие знают. Ну что делать? Вот я ну, вам системно, говорил, Потому что я понимаю, что на этом этапе уже система не изменится, быть. Да, но... уже так... Я не могу сказать, что к нам не прислушиваются вообще. На местах очень сильно прислушиваются. Мы стараемся координировать деятельность разных видов вооруженных сил. Допустим, сводим артиллерию с пехотой, обеспечиваем разведданными командиров подразделений на местах то есть буквально им там приносим вот фотоснимки а разведки вы можете посмотреть вот здесь находится враг вот здесь находитесь вы обеспечиваем во многом данными агентурной разведки, потому что еще со времен славянской операции очень много патриотов нам помогали и создалась некая сеть из патриотов которые, которые живут на оккупированной территории, которые обеспечивают нас развед информации. Сейчас ви мали це дуже, ну, дуже цікавий матеріал. Сповідно розвідника, зрадники є їх багато в штубах. Які найкричущі От випадки такої зради ви б могли б назвати, чи ті, які, які мають бути розглянуті, до яких має бути продава? Ну найбільш кращачі це случай, коли отдельні воєначальники за деньги продають, придають країну. Даже не подо, не, не до там, по своїй глупості, а за деньги. Когда у меня, я знаю такі факти, вони не доказані, коли у мене на руках будуть доказательства, то, безумовно, я тут же пере їх в генеральну прокуратуру. Поки у мене таких доказательств фактури, матеріалу немає. А у цьому випадку, коли ми говоримо про це неіснуюче перемир'я, що далі робити? Ну, в тих умовах, я от сьогодні слухала представника ем, РНБО, який також пояснив, що коли підписувався це мінські ці домовленості, ну справді це було після Іловайська, після великих втрат, і треба була цю, ця пауза, так? Але що що, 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 ви думаєте, можна робити далі? Щоб і втрат не було, щоб з сильним противником, щоб і люди не страждали, але все одно. чтобы не было безглузным, знаете, чтобы не было смертей? Ну, в Минских соглашений несколько другая подоплека, на мой взгляд. Э, на самом деле, <coughs> мирные соглашения Минские, эта пауза была нужна, я уверен в этом, не столько нам, сколько противнику. Потому что под Иловайском мы понесли, да, потери, серьезные потери у нас были, но при этом умалчивается, что россияне после Иловайска вывезли, в Россию более 50 единиц сожженной своей техники. То есть у них тоже были большие потери. Россиянам эта пауза нужна была еще больше, чем нам, потому что Путин не ожидал такого героизма наших солдат, что наша армия будет так доблестно сражаться. И у россиян не было столько ресурсов и людских, и техники в, этом, в этих районах, на нашем фронте, чтобы успешно вести боевые действия. Поэтому они взяли паузу. Эта пауза была больше всего нужна им для того, чтобы произвести ротацию. Но россиянам легче э, произвести ротацию, потому что для этого им достаточно, допустим, с Дальнего Востока или из Якутии перебросить сюда войска, поменять их. У нас резервов нет, мы должны для этого создавать заново с нуля новые воинские части, заново ремонтировать технику со складов, где она полностью разграблена была за много лет. Э когда армия никому не была нужна, поэтому в результате этих минских соглашений мы больше потеряли, чем выиграли. Да и студии так уже и Новоазовск захопили, что фактично такой кордон открылся. А, знаете, я России. был я был в Мариуполе угу. а на следующий день, как захватили Новоазовск. Я вам скажу, что Новозовск бы не захватили, но кто-то дал приказ отвести оттуда все наши вооруженные силы. В Мариуполе, когда враг захватил Новозовский, мог захватить Мариуполь в те дни, в Мариуполе было где-то приблизительно 100 бойцов добровольческих батальонов, это в первую очередь Днепр-1, немножко солдат ВВшников, тоже нацгвардии бывших ВВшников, и милиция городская. Все, больше никого не было. Один крупнокалиберный пулемет, один неисправный БТР и несколько ручных противотанковых гранатометов. Больше никаких военных формирований Украины в этом районе, вплоть до Волновахи, не наблюдалось. То есть враг мог, в принципе, дойти и до Крыма. Кто-то накануне, за неделю до этого, отдал приказ отвести артиллерию оттуда, от, отвести наши пехотные части. Кто этот отдал приказ, тот в этом и виноват, понимаете. Мы не могли не сдавать Новоазовск. Опять же, случай предательства, по-моему, совершенно явный. И также ну, мы могли, мы были в Луганске, я был в тот момент тоже под Луганском, когда Луганск брали, его брали как бы несколько раз. Мы были в городе, но кто-то отдавал приказ уходить из Луганска. Зачем? Тут да, тут питание, кого пытаться и Да, каком я вам просто говорю, что да, когда думаю, нам что говорят, наша... что нам нужна была передышка, что мы были разгромлены, это неправда. Мы как раз хорошо наступали и враг отступал. Там была паника на той стороне. Да, был такой кричащий случай с Иловайском, но тут опять <къех> предательство. Почему, когда войска вошли в Иловайск, их не поддержали? Почему был отдан опять приказ вывести оттуда части Министерства обороны, и там остались только добровольческие батальоны? Почему? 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 Постоянно возникает вопрос, почему? Мы бы давно могли победить. У нас единственный выход закрыть тему Донбасса, это победить в этой войне. У нас другого варианта нет. Если не мы будем наступать, то они будут наступать. Это все совершенно четко себе представляют на фронте. Ну, бачимо, мы просто... Я дуже, ну, это <coughs> чути, так само тоді я кажу, вам еще добавлю, что думаем... и вот мы делаем аэроразведку и <coughs> воздуха... Я хочу показать ваше видео, это снято с дрона, так, это аэроразведка танк, вы там, так, бачили, это предбала армия СОС. Да, это недалеко от славяно сербского В районі Кримського, де 31 й блокпост, де був раніше 32-й блокпост, це вражські танки. Ми їх ідентифікуємо як наші танки Т-64, які були вивезені з Криму. Скажіть, що зараз? От ви бачимо зараз, наприклад, цей дрон, з якого знімають? Які зараз найбільше для вас потреби і завдання зібрати? От чим забезпечити армію? Вы опять к обеспечению освоите все. Да мы обеспечиваем, мы тонны туда грузов ну, доставляем. Мы знаем, Нет, что... Нет, сейчас, знаете, луна, сейчас что бракует, проблем... бракует, бракует. Чего бракует? Много чего не хватает. Там, радиостанций дальнобойных не хватает, тепловизоров не хватает, автомобилей не хватает. Мы их тоже поставляем. Легкой бронированной техники не хватает, но мы этим <как> не занимаемся, потому что а, этим занимается государство. А, Вооружения не хватает, дальнобойных боеприпасов не хватает, а, которые можно было бы закупить у соседних держав, но почему-то они до сих пор не закуплены. Вот, то есть ну, то, что касается волонтеров, я вам скажу, что на фронте такой кричащей ситуации нет, как она была там, в мае месяце, там, в июне месяце. Mm -hmm. Практически везде волонтеры могут добраться, те, кто хотят добраться на фронт, могут обеспечить войска. И это делают не только волонтеры из Киева, там, со Львова, но огромную помощь войскам оказывают волонтеры Северодонецка, Лисичанска, Артемовска. Допустим, всю больницу Артемовскую волонтеры обеспечивают наших раненых. Уход обеспечивают, питание обеспечивают, вещами обеспечивают. Билетами, там, если надо, человека отправляют в тыл, там, отправить поездом. То есть они все это делают. С этим нет проблем. Просто возвращаюсь к тому, что у нас нет политической воли и нет желания, может быть, я не знаю, как, почему, решить э, проблему вот этого вот терроризма на Донбассе. Это можно было бы сделать. И опять же, возвращаюсь, что мы много видели снимков, которые сделаны из БПЛА, видео снимков, а противник практически нигде не строит э, укреплений. Противник сидит в теплых местах, на теплых базах, в санаториях, в детских садах. Техника припрятана. Время от времени они выезжают, эти грады, стреляют по нам и опять уходят. Делают набеги на наши блокпосты, на наши позиции и опять уходят в теплые места, где они отсиживаются в тепле и в уюте. То есть противник не собирается обороняться. Укреплений почти нигде никаких нет. Они собираются только наступать. Они наращивают свои группировки. В разных местах, допустим, там в районе Фрунзе, Кировск, Донецкая, вот этот выступ, который угрожает Лисичанскую, Северодонецкую, который накопленные силы и средства противника там могут взять в кольцо Дебальцевскую группировку. Вот, а мы э, строим укрепления, мы все на виду, то есть с вражеских беспилотников все наши укрепления хорошо видны, все наши позиции э, легко снять координаты, легко нанести удар. І е, ще запитання. Тоді багато людей, які там, волонтерів, які приходять до нас і приїжджають, завжди кажуть, що тут немає відчуття, що в Києві немає відчуття, люди не мають усвідомлення, що йде війна. А що з цим робити? Що мають робити люди? Я не знаю, що би ви думали, та? Щоби... бо інколи здається, що справді тема Донбасу, вона якось сходить з перших шпальт. Е, ну... И что бы вы хотели сказать с этого Ну, я об этом как-то писал у себя на Фейсбуке. Действительно, когда приезжаешь с фронта, здесь совершенно иной мир. Ты видишь, что здесь показывают новые фильмы, люди забиты дорогие рестораны, много дорогих машин на улицах, движение. Все куда-то спешат, все что-то делают. И это такой большой контраст между тем, что происходит там на Востоке, на фронте, и между тем, что происходит здесь. Но, с другой стороны, нельзя не отметить, что все вот это волонтерское движение, оно держится на поддержке тех людей, которые проживают в Киеве, которые зарабатывают деньги, которые помогают армии которые приходят после работы, у нас там собирают беспилотные летательные аппараты, там, идут в магазины, дежурят, собирают продукты, да, которые берут домой быушную форму, которую нам присылают из Америки для того, чтобы ее постирать, погладить и передать бойцам. То есть поддержка народная большая. Но вот этот контраст, я не говорю, что надо что-то делать, чтобы все тут ходили строем в Киеве, и все были унылыми и знали, что идет война. Нет, это не должно быть, безусловно. Но порой хочется, чтобы а некоторые наши люди, особенно облеченные власти, властью, чаще вспоминали о том, что идет война. И что от них зависит, как эта война закончится, чем она закончится, и будет ли Украина по-прежнему независимой и целостной. И я хочу, Стане, маючи змогу, э, вы так близко працюете с веськовым Весь час військовими. А що би ви сказали людям, які зараз лишилися жити на окупованих територіях, які, можливо, часом є, як кажуть, жертвами пропаганди, які залишилися в скрутній ситуації? Бо що б там не було, якою б не буде там, військова перемога, далі треба нам всім разом жити, якщо це країна єдина. Ну що я можу їм сказати? Я хочу, щоб вони дождались засвободження. Только и всего я видел много людей, которые живут в городах уже освобожденных. Я вижу, как меняется психология тех, кто был заядлым, скажем, сторонником сепаратистов, но не принимал участия в каких-то там военных акциях. И Это еще со времен освобождения Славянска, ухода Гиркина из Славянска. Люди меняются, безусловно. Все будет хорошо, но нам надо только победить. Я вам дуже дякую, Юрій Касьянов, волонтер армії Сос. В нас зараз слово волонтер. Це слово, яке пишеться з великої букви. Вчора ми згадували, був день волонтера. Сьогодні День Збройних сил України. Подивимося, як в Краматорську його відзначили. Зараз це місто фактично є центром Донецької області, таким новим обласним. І вже чекаємо наступного гостя тут, пана Остапа Саварака. Дуже вам дякую. Да, до свіда.